Привет, мои дорогие девочки. У нас сейчас расклад. У нас будет расклад без вариантов. Это канал о главном и случайном, где мы делаем расклады без вариантов. И мы сейчас с вами на Тару сумасшедшего дома посмотрим такую тему, которую вы попросили. Сделает ли он предложение в ближайшем будущем? Сделает ли ваш мужчина предложение в ближайшем будущем? Давайте глянем. Готов ли он делать вам предложение в ближайшем будущем? Да, девочки, готов. Верховная жрица выпала. Это вот он реально об этом думает. Но выпал еще и 20-й старший аркан, девочки. То есть ему это очень тяжело дается. Да, вот сколько бы вы вместе не были, ему тяжеловато. Он хочет, да, но он не знает вашу реакцию на это, что вы будете говорить. То есть сколько бы вы вместе не были, боится, но сделает. Король Пентаклевый. Он, правда, не знает, как это сделать. Он думает о том, что это надо делать, скажем так, вне дома, куда-то идти, что-то делать. Но вы как-то... Он боится вас спугнуть. Он хотел бы это каким-то сюрпризом сделать, но боится, что сюрприз не получится. Боится, что его не поддержат на это предложение. Ему нужны деньги, скорее всего, знаете, кольцо купить, все остальное. Но он сейчас чувствует, что вот он выпадает пажом костей, типа, может быть, я недостаточно крут буду. Да, он, девочки, по 8 мечей вот переживает, что вот вы как-то не возьмете вот этот подарок его. Но он от души хочет это сделать императором, хочет прославиться, хочет... Он реально хочет жениться, король кубковый еще выпадает, но он не знает, как это сделать. Он слаб в предложениях, девочки. Он боится, что что-то пойдет не так, что об этом должны другие люди тоже знать, но он боится другим людям об этом говорить. Короче, что я могу здесь сказать по вот этому вашему раскладу, мои котики? Мужчина хочет сделать вам предложение. Очень хочет. Но единственный такой момент, да, он еще оглядывается на мнение других людей. Хотите ускорить это предложение? Я думаю, что вы хотите ускорить, чтобы он сделал вам предложение. Здесь надо будет поработать с его окружением. Даже не сколько с этим мужчиной, сколько с тем окружением, которого он боится. Он не хочет выглядеть как-то плохо, чтобы его обсуждали. Вот это вот принятие решения жениться, оно у него вот прям есть в голове. Но он все время вот с оглядкой на других людей. А что скажут люди? Да? И он хочет выглядеть презентабельно, важно, так вот круто. И вот подумает, вот если я сделаю ей просто предложение, меня могут обсмеять, то, что я там, а почему ты кольцо я не подарил, там, или еще что-то, да, на реализацию своих мыслей, которых бы он хотел, да, у него не хватает средств, у него не хватает поддержки близких, тех людей, они даже не думают, что он собирается жениться, да, то есть он об этом никому не говорил, то есть ничего вот прям не говорит. И тут надо поработать вам с его окружением. То есть, девочки, да, надо как-то вот его просто брать уже и настраивать на то, что ну, давай, ну, если, или начинать с того, чтобы вы вместе все какие-то такие праздники выходили в свет вдвоем. Возможно, знаете, вот сейчас люди все живут, ну, где-то обособленно, да. Во-первых, выставляйте фотографии совместные, показывая друзьям, что вы вместе, да, чтобы они знали, что вы его вторая половина, чтобы он этого не боялся. Второе, сходитесь вместе с ним, вот прям как супружеская пара. Можете, девочки, даже повесить амулетики себе и ему одинаковые. Повяжите на его руку браслетик. Об этом я тоже очень много, кстати, говорила на своих других каналах, да, про то, как вот мужчину к чему-то такому сподвигнуть и вот прям, ну, грубо говоря, даже вот и привязать, да, к себе в мыслях.
И вот с ним надо поработать и с его окружением, чтобы он вам сделал это предложение, чтобы он не боялся, чтобы его подбадривал кто-то. Возможно, вам надо поговорить, вот если вы общаетесь с его каким-нибудь лучшим другом, то хорошо, вы можете тоже, знаете, сказать, вот знаешь, мы хотим пожениться, и вот, ну, типа, помоги нам быть вместе. Я люблю этого человека, я люблю твоего друга, я уважаю тебя как его друга. Помоги нам, пожалуйста, принять вот такой вот, сделать это красиво, чтобы он сделал мне предложение красиво там. Если нету такого вот у вас общения, да, с его друзьями, да, может быть, и стоит и найти это общение, ну вот в таком, вместе с ним ходить, с его друзьями куда-то, ну, хотя бы периодически, да. Если вы встречаетесь, да, то здесь надо уже там, например, оговорить такой момент, что, возможно, ему и пора это, и что вам нравится. То есть люди очень, и особенно мужчины, они реагируют на то, что вы, например, хотите. То есть это, скажи, вот, кстати, ну, скоро Новый год, да? Почему бы не сказать? Вы же знаете, что вы будете друг другу подарочки какие-то дарить, да? И можно вот прям сказать мужчине, ты знаешь, я хочу быть наряженной на Новый год, как елка. А сейчас модно елки наряжать кольцами золотыми, обручальными. И так, знаешь, и смотри на реакцию. То есть это такой, знаете, жирный намек на жирные обстоятельства, да? То есть почему вы стесняетесь об этом говорить? Девочки, не стесняйтесь. Мужчины, кстати, многие, да, они не говорят об этом, потому что они не Б, не М. На самом деле. Он такой смелый, классный во всем, только не в том, чтобы трепетать перед женщиной и делать ей вот это вот предложение. Понимаете? Вот смотрите. Вот он что, на коленях ему, что ли, стоять или что-нибудь такое, да? То есть его надо отвести, подвести к этому моменту, да, женитьбе. Или даже можно и сказать, ты знаешь, давай с тобой распишемся, для меня это важно, я хочу попробовать или быть женой. Там все такое. То есть, девочки, тут надо именно еще и с окружением поработать. Потому что он как-то, в этот мужчина, знаете, не особо говорит вообще, да, про свои цели. То есть его окружение должно быть, должно знать, ваше окружение вместе с ним, да, должно знать. И спрашивать, ну что, когда вы женитесь, да, когда на свадьбе будем гулять. Давайте еще посмотрим картами. Телится, девочки, телится, и этот телок может телиться бесконечно. И не хочет вас отпускать, конечно же, никуда. Понимаете, ему и так хорошо, но телиться будет. У него на этом стопор. Стопор, конкретно я вам говорю, на людях, которые его окружают. Надо формировать вокруг людей, да, чтобы подговорите своих подруг, маму свою там или еще кого-нибудь поговорите, чтобы они спросили, ну что, зятек, да, ну что зять, зять, привет, как дела? Ну, по-добродушному, по-нормальному, чтобы это у него, знаете, с положительным, что его принимают как мужа, это уже сигналы такие определенные идут, потому что он без сигналов, девочки, не сам он нифига не сделает, вот реально, да, но очень хочется. Надо вот подтолкнуть, если вы хотите это побыстрее, потому что устанете ждать, на самом деле. Вот такие дела, котики мои. И мужчины, они, знаете, вот сколько я... А я знаю очень хорошо знаю мужчин, всяких разных. И как они делают предложения тоже. Они, девочки, все по-разному. И они сначала, знаете, закидывают удочку. И очень мало таких вот самостоятельных мужчин. Они очень хотят, чтобы окружение одобряло, чтобы он... Это же такой важный шаг в жизни, правильно? Чтобы окружение говорило, о, как тебе повезло, у тебя такая крутая невеста, да? То есть даже уже переходите на эти слова. Жених и невеста. Кстати, еще вам, девочки, расскажу. Недавно ездила в другой город на поезде, да? Кстати, я вам скажу, когда? Вчера. Короче, и мы подъезжаем к станции, и смотрю какой-то плакат, так, знаете, подняла глаза, девушка стоит,
ждет поезд, вот этот вот. И, короче, и написала на плакате «Женишок». И сердечки, и смайлики, женишок. И так это мило. И, короче, вышел такой парень красивый. И девушка такая приятная, такая. И она уже просто устала его ждать. Я ее понимаю. Но это так мило было. Я так улыбалась. То, что они потом так целовались. И какой он девочке светился. Он там на этой станции просто стоял, светился. Но, знаете, она написала не жених, а женишок. То есть ей тоже было тяжело это написать жених, да. Она написала женишок. Если что, знаете, если что, отойти так чисто психологически, да. Ну что, невестушка, ну что мой женишок? Ну, типа такого, да, что-то такое, типа а-ля уничижительное, но все же она сделала. Парень очень был видно, понимаете, и целовались они, одобрял это все, да, и людям всем подняли настроение там, да. Зато, кстати, мой муж на это так отреагировал. Сколько можно там стоять целоваться? Пробурчал. Понимаете? А почему? Потому что он сам представил себя в этой шкуре, да, и поджавший хвост было. Понимаете? То есть вот мужчины этого боятся шага. Так что, девочки, вот в этом плане надо по-хитрому все брать на себя, любимые мои девочки. Выйдите замуж. Главное, знаете, главное выйти замуж за нужного человека. Поэтому, знаете, спешка, она в чем нужна? Надо, чтобы вы были уверены, что вы хотите, например, с этим человеком прожить свою жизнь, да? То есть проверьте свои чувства, готовы ли вы сами. Почему вы боитесь, например, даже сделать ему это предложение? Потому что если вы в паре на равных, да, вы любите друг друга, тут вообще разницы нету, кто кому первый сделает предложение. Да, нам хочется, но это какая-то социальная норма, понимаете? Мужчинам тоже хочется, чтобы им предложение делали. Есть же такое же, за мной столько девушек бегает. Они же счастливы за то, что за ними тоже вот где-то бегают, понимаете? И они тогда тоже расслабляются. Сейчас такая вот психология. Поэтому, девочки, сделает он вам предложение, и в конце концов он на это предложение как бы и согласен. То есть тут надо вот просто вот так вот подойти, чтобы не травмировать нежную психику, нежное сердечко вашего мужчины таким ответственным шагом. Он сам понимает, что это супер мужской шаг. Он будет ответственен, он на себе это вот и перед другими все это показывать. И для него это супер важно. И, конечно же, с этими супер важными делами мужчины медлят, девочки. И только уверенность в вас, да, а, она его может одухотворить, да. То есть тут такое. И я очень много знаю девочек, которые не побоялись, они не говорили, это, давай поженимся. Я хочу замуж, давай поженимся. И что-то я не помню, чтобы что кто-то вставал дыбом. Только так, знаете, не любящий мужчина, да, тут зачем, нафиг надо и все остальное. А любящие, они всегда согласны. Просто они боятся этого говорить, боятся, девочки. Как ни странно, мужчины в этом плане большие трусы, какие бы они храбрые не были там в обычной жизни. Все, мои дорогие, пусть у каждой из вас будет колечко на пальчике. Выходите замуж, рожайте деток, создавайте семьи, будьте счастливы, девочки, если это вас делает вас счастливой. Пусть у каждой из вас будет именно тот мужчина, да, которого вы хотите, который будет вас наполнять, когда вы никогда не будете страдать, чтобы у вас все время была поддержка, да, такой вот любящий и любимый муж. Все, любимки, пока-пока.